Друзья, всем привет! Сегодня я вам расскажу рецепт чая для повышения иммунитета. Для этого чая нам потребуется шиповник, лимон и корень имбиря. А вы знали, что шиповник используется для лечения простудных и инфекционных заболеваний? Шиповник– это отличный фитопрепарат для повышения иммунитета. В нем содержатся такие витамины, как С, В1, В2, К, но у него есть противопоказания. Лимон богат калием и кальцием, железом и магнием, цинком и фосфором. Друзья, а вы знали, что в корне имбиря содержится много витамина С и витамины группы В, В1, В2, В6, В9, которые оказывают поддержку нашей иммунной системе? Итак, нарезаем имбирь, лимон, вкладываем вместе с шиповником в термос, заливаем кипятком и настаиваем примерно 2-3 часа. Через 2-3 часа наш чай готов, можно его в течение дня употреблять. Друзья, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Всем пока.